депутати депутат в Виссевых районах, проплачено депутат, мы извинуты перед о предвыборах, мы продолжим работу свою по мы продолжим обучать все проблемы. Тому э, приняла решение, что наши встречи будут с вами, я частіше. Я хочу с вами общаться, хочу, чтобы вы знали меня, мне не нужно там никаких дистанций, я хочу иметь конкретный контакт с вами и непосредственно с каждого общаться. Поэтому первое, что я хочу сказать, это я вам всем благодарен за то доверие, которое вы мне оказали благодарность. Вы очень много для нас сделали. И самое главное, что мне что хочется сказать вам. Спасибо вам большое, что вы помогли благоустройству территории и в благоустрой, который должен был это сделать. И мы просили его сделать больше года за мне вас обещаний. Вы же буквально за 2-3 дня сделали нормальную детскую площадку, которую оценили наши детки. Помогли нам с Отеленом, предоставили деревья, мы посадили вам, спасибо огромное. А применять всей той коробкой, мы потом вам поможем. А сейчас мы вам отдадим то, что вы просили, и надеемся на то, что люди, которые в этом нуждаются, они будут обеспечены тем, что необходимо. 89-й садик. Я родитель, мама девочки, которая сейчас ходит в садик. Все ремонтные вопросы в основном сейчас в наше время легли на плечи родителей. Там в очень ужасном состоянии туалетная комната. В плане того, что небезопасно для здоровья самих деток. Пожалуйста, обратите внимание на этот вопрос. По 89 садику у нас предусмотрено капитальный ремонт даху 200 тысяч. И капитальный ремонт мисс загального користования 150 тысяч. То, что вы говорите, помещение, оно Туда же и войдет. Это за То бишь, на ваш садик 350 тысяч. Знаете, по тем ценам и по тем э, стоимости материалов, когда мы сами это делаем, то я вам 350 тысяч хватит, чтобы этот садик привести, ну не в идеале, но близко к этому состоянию. Я думаю, что ваш садик будет в очень хорошем состоянии. Я уважаю, друзья, мешканцы, нашего что... В нашому мікрорайоні, в Новному дуже повезло, що Господь нам послав такого депутата. Я знову читаю. Ви знаєте, церква не політики, я не за не агентую. Але, як сказано в Біблії, по ділам не знаєте ні. Я без перебільшення можу сказати, що наш кандидат. На адресу депутат дійсно достойний, цього депутатське звання і достойний представляти інтереси нашої радії. Я хочу побажати Олегу Валентиновичу многих і благих літ, щоб Господь давав йому ще більше духовних і ділецьких сил, які він не шкодує на благо нашого нашого нашої світові Дякую! Благодарим от ветеранской организации.